Девчонки, всем большой привет! Вы на канале Анастасии Reborn Baby. Как ваше предновогоднее настроение? Все уже украсили свои дома к Новому году? У нас вот такая вот красотища уже. Сегодня мой влог будет с малышкой Алисочкой. Вот она, моя девочка, сидит возле камина. У нас в комнате выключен свет. Такая уютная атмосфера, сказочная. Я сижу с чашкой горячего шоколада, а она со своим любимым мишкой. Вот, надеюсь, вам видно. Уютно потрескивают дрова в камине. Вот такая вот у нас атмосфера. Ну что ж, я включила свет в комнате. Алис, поздороваешься со всеми? Скажи всем привет-привет! Сегодня, помимо всей этой сказочной красоты, которая теперь у нас дома, хотим вам показать еще красоту, которая у нас на улице. У нас выпал снежочек, и все очень красиво, сказочно, по-новогоднему. И сейчас с Алисочкой мы будем одеваться и собираться на небольшую прогулочку вместе с вами. Ну что ж, я достала вот такой вот комбезик для Алисы. Розовенький, тепленький. Так, сейчас подберем шапочку, обувь, обязательно шарфик, и будем собираться на прогулочку. И вот такой вот красивый комплект я ей приготовила. Вот такая вот тепленькая шапочка с шарфиком. И осталось подобрать обувь. Сейчас посмотрю, что у нас есть из тепленькой обуви. Ну что ж, вот такие вот тепленькие кроссовочки у нас есть. С тепленьким носочком оденем. И будем уже собираться. И вы только посмотрите на эту красоту. Вот такая вот девочка у меня получилась. Оделись, утеплились. И сейчас уже выходим на прогулочку. У нас уже второй день съемки. Вчера нам так и не удалось выйти на прогулочку. Сильно испортилась погода. Началась метель, и мы остались дома. Но сегодня вроде бы погодка наладилась, и мы с Алисочкой все-таки выйдем на прогулочку и поснимаем немножко для вас. Ну что ж, а мы уже с Алисой на улице. У нас сегодня небольшой снежочек идет, и погодка, в общем-то, неплохая. Ну что, Алис, пойдешь ножками топать? Пойдем по снежку гулять. Смотрите, сколько у нас снега уже намело. Вот такие вот сугробы. Так похрустывает снежок. Вот такая вот у нас красотища. Снежочек метет небольшой. Алиса, у тебя ручки не замерзли без перчаточек, без варежечек? Нет? Не замерзли? Ну-ка, дай потрогаю. Тепленькие ручки у нас, да? Ну, пойдем с тобой потопаем. По снежку походим. Пойдем? Давай. Топ. Топ. Алис, не нужно ручками снежок трогать. Ручки замерзнут. Пойдем варежечки оденем. Пойдем? В общем, взяла Алисочку на ручки. Да? Походим, воздухом свежим подышим, скажи. Алис, да? Хорошо на ручках? Не хочешь больше ножками ходить? Алис, ну ты чего упала? Давай вставай, вставай, холодно на снегу валяться. Давай, уже капризы у нас пошли. Сейчас домой пойдем.
Поднимайся давай. Ну, ты чего капризничаешь-то? Домой пойдем уже, да? Ну, в общем-то, мы уже вернулись домой. Алиса что-то раскапризничалась. Наверное, уже обедать захотела, да? Давай будем снимать комбинезончик, шарфик развязывать. Давай, Алис? Давай. Смотрите, какая лохматушка. Волосики у нас намагнитились, да? Давай, Алис, раздеваться. Снимать комбинезончик. Девочки, ну что ж, на этом мы будем заканчивать свой сегодняшний влог. Мы сейчас с Алисой будем кушать и готовиться к обеденному сну. А вам всем большое спасибо за просмотры, за ваши лайки, комментарии. И всем скажем пока-пока. Давай, Алис, помашем ручкой. Давай, пока-пока, скажи пока-пока.